Сьогодні програма у центрі уваги знаходиться у приміщенні комітетів Верховної Ради України для запису ексклюзивного інтерв'ю з лідером соціалістичної партії України Олександром Морозом. Разом зі мною колега політичний оглядач Борис Романченко. І перше запитання до вас, Олександр Олександровичу, буде таким: прийняли закони за зачиненими дверима. якщо пам'ятаєте, це було чи можливо це взагалі в демократичному суспільстві? Ну, ви знаєте, до 90-го року закони приймалися то за закритими дверима. Але, але всі були спокійні, що це буде закони це друга, да, на, на, на користь людей. Одне, друге, не скрізь у світі відкрито йдуть засідання парламенту. Це ми звикли до того. У 90-му році спочатку десь кілька місяців це була дивина така, що всі бігли казали, тітко Марія, ви куди біжите? А я йду на, на, на сесію. І з городу кладе сапу і йде слухати, як йдуть засідання. Сьогодні в цьому інтересу мало, бо дивиться там заботичені і, і не досягне поведінку людей неприємно. Але інша річ, що закон повинен обговорюватися. Дискусія понайти з усіх боків до нього подивитися слід проаналізувати і так далі. Тому я, наприклад, не вважаю, що це нормально. Може бути закрите засідання, але воно повинно бути засіданням реальним, дискусія повинна йти, предмет є для обговорення. Ну от прийняли закон про спецзони на сході. Це ж наперед було. Я, я тоді писав свої коментарі, що це робити не можна. Це помилка. А сьогодні біля, це, це таке помилка. Ну, навіть таємним голосуванням приймали. В тому те а от Зараз очень багато в преддверии оглашения оголошення результатів виборів, формировання коаліції о местном самоуправлении. Говорили о ньому і перед виборами. Многії фракції Батьківщина говорили, інші говорили. Вот. Я хочу сказать, что, наверное, простому обычному человеку тяжело разобраться э, вот в этих вот реалиях. В свое время, э, в 2004 году, вы, как социалист, э, вы инициировали э, реформу местного самоуправления, которая выглядела как политреформа. До нее дело не дошло благодаря поступкам Ющенко. Ющенко и других там... Вот. Сегодня соцпартия продолжает иметь свою точку зрения, которая и по названию, и по сути отвечает социальным потребностям населения. В чем вы видите разницу между инициативами по реформе местного самоуправления, предлагаемые социалистами и вами, и теми реформами, которые предлагают сегодня другие политические структуры, идущие во власть. Здесь может быть только или одно, или другое. Или мы внедряем в себя европейскую модель управления, где ключевым звеном является местное самоуправление и сам гражданин, и люди, проживающие на территории. Или будет администрирование и, скажем, надежда на то, что царь-батька скажет, как нужно делать и все прочее. А я, мою дело десятое, и во время выборов кто мне заплатит, я, заплачу, я проголосую за того. То есть безответственные отношения. И и лень думать тогда, от, значит, это отвыкание думать над тем, что ты сам отвечаешь за то, как живешь. Поэтому мы ничего не нового не изобретаем. Мы предлагаем этот механизм еще в начале 90-х годов. Надо делать местное самоправление полноправным. И тогда мы увидим, что условия изменятся, и люди изменятся. И жизнь другой будет. И не будет тех изъянов, euh, ну не изъянов, изянов язв, не будет как коррупция, вот это взяточничество, бюрократия. Челов, человек, который работает, ну скажу, который является чиновником во многих случаях, он не видит кто перед ним стоит. Для него человек ничто. А люди это чувствуют. И они, они, тогда чувствуют, что они не в своей стране живут. А нужно, чтобы люди жили в своей стране и гордились. И если плохо живется, значит, они понимали, что они тоже плохо делают, плохо работают. Это, в этом отношении, опять же, сошлю, сошлюсь на примере Японии. Там, там это, уже, это уже в крови, это уже на таких ментальных признаках проявляется. Мы все отвечаем за то, как мы живем. Так и должно быть. Поэтому то, что мы предлагали, роль местного самоуправления прежде всего. Руководитель, скажем, органа самоуправления района там, или областного, или сельского, областного, да, может согласовываться с президентом эта конъюнктура, но избрать его избранные людьми на должность. И он отвечает перед ними прежде всего. А для того, чтобы он имел возможность решать проблемы, которые важны для людей, для территории, для тогда бюджет надо пересматривать, налог надо пересматривать, систему налогов и так далее. Вот это комплекс мер, которые надо сделать и которые крайне необходимы. Без них не будет продвижения в положительном направлении Украины. Я хочу коснуться темы, немножко такой э, грустной, э, темы Валентины Семенюк. Мы знаем, что произошло событие, убили Валентина Семенюк. Это событие произошло не при Януковиче, оно произошло сейчас. Как-то это событие прошло очень тихо и незаметно, при слабой освещенности СМИ. И, тем не менее, по телеканалу Интер э, прошел фильм или сюжет, в котором показан последнее интервью Валентины Семенюк за 4 часа до смерти, в котором она недвусмысленно фактически называет виновника, указывая, его, указывая заказчика этого действия. То есть фактически по этому сюжету можно, в всяком случае, если не составлять уголовное дело, то начинать использовать его. Тем не менее, никаких попыток нет, никаких нет попыток власти расследовать это дело, убийство самого принципиального председателя фонда госимущества за весь период независимой Украины, которая первая и единственная на Украине за свою каденцию создала э, инвентаризацию всего приватизируемого имущества. Равных не было. И позитива она оставила. И сделала все, все операции, связанные с госимуществом, открытыми, которые записываются на телевидении, на радио у, у нее в кабинете. Ничего не делалось где-то так подковерно. Вот. И, в общем-то, невзирая на все заявления о новой, сейчас это красивые модные слова, про украинской демократической власти, о том, что мы про украинские демократические, мы не видим поступков на расследование дел по убийству, а мы знаем, и я знаю, и, наверное, вы знаете, потому что мы контактировали с Семенюк, в том, что она собиралась предпринять определенные шаги в плане приватизации госимущества именно в преддверии новых приватизационных планов Яценюка по предмет, на предмет приватизации ГТС и других стратегических объектов. Более того, список стратегических объектов, подлежащих приватизации, сейчас очень значительно сократился. Это произошло сразу после смерти Семенюка. Видите ли вы перспективу в расследовании дела Семенюк, или оно ляжет под сукно, как и дело Гангадзе? Тяжелый вопрос. Я вот здесь за столом э, давал показания следователя. Он допрос э, делал, я примерно часа два с ним беседовал. И я сказал ему, что я не могу поверить в самоубийство. Потому что женщина, которая... Мать, семейный человек, очень дружила с семьей, у нее родители еще живы, старенькие. Она очень за них, о них беспокоилась. Дети, внуки и так далее. Она, она не могла бы на такой шаг пойти. Я сказал о том, что она верующая, я это знаю. И я с уважением относился к такому ее... Скажем, чувства к такому отношению. И поэтому я подсказывал, что вы интересуетесь все-таки ее профессиональной деятельностью, связью с профессиональной деятельностью, потому что она слишком много знала для многих кругов. И, вернее, не слишком, а много знала, и знала вот эти все механизмы, как, как что это делается и как не надо делать. Поэтому, может быть, кто-то остерегался ну, ее, скажем, обличения или каких-то откровенных высказываний. Но в связи с тем, что это дело связано с, со следствием, я не могу что-то там предлагать, предполагать, потому что это получается, что я вроде или вмешиваюсь в это дело, или на что-то намекаю и так дальше. Но здесь кажется очевидно, враги ее были известны, Поэтому надо вот здесь, в этом отношении, в этом направлении работать. Еще один больной вопрос. Я думаю, что просто этот вопрос, он достаточно заболтан и другими, скажем так, вашими оппонентами. Многие пеняют Морозу и соцпартии за коалицию в 2006 году с Януковичем, благодаря чему Янукович получил пост премьера. На эту тему есть много высказываний. И есть ваши комментарии на эту тему. А вот если кратко сказать, что ваши надежды подписания этой коалиции, и сегодня коалиции подписываются, они всегда подписываются с кем-то. И бывает, и с врагами надо подписывать коалиции, это все понятно. Но вы, когда подписывали эту коалицию, вы на что-то надеялись, на какие-то перспективы. Я здесь не говорю, не говорю о тех 300 миллионов долларов, которые вам подписала Юлия Владимировна Тимошенко, мы не об этом говорим. И если бы вы тогда не решились на этот поступок, создать эту коалицию, что бы ожидало тот украинский парламент формата 2006 года? То есть, что ожидалось с вашей стороны, если бы этого не произошло, что бы было бы? Вы знаете, я в разных местах встречаю, ну, я веду довольно такую обстоятельную работу в сфере культуры ведя уже около пяти лет на радиокультуру передачу. Но встречаюсь с известными исполнителями, поэтами и так далее. И в этой среде даже встречаю иногда стереотип. Воспринимается, да, Мороз, вот он очень нужным делом занимается, это где-то у меня 5-7% времени занимает, но, понимаете, там вот что-то было, А я спрашиваю, а что было? Ну, вот объясните мне. Ну, там говорили там, о предательстве. Тогда скажите мне, а кого я предав? Ко, перед ким я имел е, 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 обязательства перед Ющенком, допустим, ви так считаете. Тогда почему вы через е, е, 4 года 0 за него проголосували? Надо было его поддерживать. Надо было поддерживать Юлью и так далее я о, о других вещах не говорю. Э мы что было бы, я поставлю вопрос так, если бы не было этого, мы бы не могли забезпечить реалізацію законодавчих війни і других законів об учителях, то задач соціальних законах, тому що ми умови поставили сразу і это подтвердили на на первом же заседании парламента, когда рассматривали бюджет, мы сделали так. И мы не голосовали с коалицией до тех пор, пока они не включили те статьи, которые нужно. Вот. А потом было бы очень просто. Тот, что добивался Ющенко и бизнес вокруг Януковича. Была бы коалиция на двух, то есть партия Рюганов и наша Украина, и нас би обвинили в соціалістів і Мороза в предательстві, тому що ми не пішли з Майданом. А я ж не винуватий був, що спорто був між Юлією Тимошенко і Віктором Ющенком за газову трубу. Тому все так обставлялось, от різними вищами ми 4 місяці бродили по Києву, як говорили, козу водили, не могли создать коаліцію, тому що один і другий хотіли mieć доступ до труби. Вот вся причина. И теперь, когда я слышу бывшие однопартийцы, которые меня начинают упрекать в этом смысле, которые предали меня, предали Ющенко, предали Юлю Тимошенко, теперь пришли к Порошенко, чтобы его предать, и они еще будут учить морали, рассказывать о том-то. Поэтому вы обратите внимание, я... Сколько лет прошло, я нигде на эту тему не распространялся. Я не хочу говорить с теми людьми, которых я уважаю недостойными вот, участия в этой дискуссии. Я только людей спрашиваю. Ну так вы скажите, вы, прошло 4, и 4, 8 лет прошло, сменилось и президенты, сменились правительства, получили то, что хотели. Одну, один раз была коалиция между нашей Украиной и Юлией Тимошенко. а я, когда передавал полномочия свої, ведь у меня то голоса не у мене, у партію забрали голоса. По указанию Ющенко спеціально летал чартерний самолёт в Одесу, щоб реалізувати цю аферу Это да, в, в, вибори, да, вибори 7-го года. І коли понятно було, що нічого добитися не вдасться, і вони наконец-то, ту коліцію, которой мріяли вроде би а я, виступаю і передаваю полномочия, я сказав, а буде так, так і так, і так. А потім через кілька хвилин я читаю, вроді я розповідаю про те, що було. Так, чому потім не дружно працювали Ющенко та Тимошенко? Почему ми всі знали, що вона працює, а люди тільки говорили, краще б, лучше б ти нічого не робив? І, і, і так далі. Так, я був прав, чи ні? Почему не. Хорошо, если я когда-то в Франковское приехал, мне ну, мы, зачем мы сюда приехали? Мы определились, у нас Юшченко и, и все такое прочее. Я их спрашиваю, а вы отвечаете потом за свои решения? Вот сейчас вы, вы вчера точно так же голосовали за Кучма, А я говорил: не надо этого делать. Вы сделали. Теперь вы уже определились так, потом опять от, от него отказались. Так когда же вы будете отвечать за свои решения? Думать надо над тем, что, что вы, какое политическое решение вы принимаете, потому что от этого ваша жизнь зависит. Да, я найду себя, у меня есть чем заниматься. Я за это время, ну, мне кажется, есть перед людьми читаться о своей работе. Я я не стежусь собою, я і того времени тоже не стежусь. Но тогда вибора не було, або тебе зделають виноватим і обідняться бізнес, который вокруг Ющенка, вокруг Януковича, или можна було включити туда потягнув і комуністів, щоб вони тоже отвечали за переобразовання і заставити людей, тим более, можна було без Это же это же можно было решить так, что сделать широкую коалицию. Ведь э, та же Юлия Тимошенко претендуя на эту э, на должность премьера и потом сбивала уже и влияла э, и на Ющенко, когда речь шла о том, что давайте так, открытая коалиция и войдет и наша Украина, и тогда можно было не Януковича делать премьером, а оставить тоже Еханурова. И решать те же вопросы и устойчивее была бы коалиция, на это не пошли. Поэтому никто не вспоминает, что когда начали набрасывать эти флаги на, на, на кресла, вносить там запрещенные вещи в сессионный зал, я пригласил Турчину, он был заместителем у заместителем у, у Юли Тимошенко. Я говорю Александр Валентинович. Но зачем вот эта катавасия в парламенте? Давайте я завтра освобожу это место, напишу заявление, пускай Юля, а мы поможем избрать ее председателем парламента, пускай работает. Он говорит, это интересное предложение. Через день приходит, нет, Юля сказала нет, она хочет быть премьер-министром. Потому что там, понятно почему, живые деньги и, и, и все такое прочее. Вы обратите внимание... Был со мной э, э, не один э, десяток лет, э, Винский, заместитель в партии был. Как он с негодованием выступил э, в отношении э, меня. Как он сказал, что э, э, дочь его сказала, если он не выйдет из фракции, она уйдет из дома. Он стал заместителем Юли по партии. Стал министром и так далее. А потом ушел от нее, ушел, бросил. Он Мерседес еще хорошо купил, что жаль, я Юля, я сделала ему замечание. Да, еще. да. А я не хотел его спрашивать, так дочь не ушла из дома, после того, как ты ушел от Юли? И, и понимаете, я знаю, что политики в этом смысле, ну скажем, отношения довольно грязные. Так не должно быть. Но так есть. Я это прекрасно понимаю. И я взял на себя этот, ну, скажем, эту ответственность, но я не жалею за то, что было сделано, когда я был председателем в таких условиях. Потому что то, что мы делали, то, чего добивались, это нужно было людям. А с точки зрения там, предательства, такого я избирателя предал? Нет. свою программу партийную нет. Колег по партії ні. Туда, оказується, це все використовується для пропагандистської роботи, для політичної боротьби. К сожалению, це так. Дякуємо вам за конструктивне інтерв'ю і просимо звернутися до Херсонського глядача. Зараз складна пора починається. Зима. Я в Херсоні колись займався ще солдатом. Ми ракети там споряджали зенітні. І пам'ятаю, що незважаючи на те, що за південь холодно було надзвичайно. Я знаю, що сьогодні і в настрій людей таких сквозняк є, і погода ще така буде, і оці складнощі, і оця зміна географії нашої, і сусіди, і, і все інше багато складного є. А ще не гразді, багато в економіці, ясно, і Ціни ростуть, пенсії не зростають, заробітні плати і роботи немає і так далі. Сьогодні дуже складно. Я це добре розумію. Ви це ще краще розумієте від мене. Я просто хочу, аби від просто, ну багато хто вас запрошував, потерпіть або що. А що робити? Звичайно, доведеться терпіти, але треба на себе брати відповідальність, я знову повторюю, відносно того. Як ми живемо відповідальність за те, хто керує нами? Так от, весною, очевидно, будуть вибори до місцевих органів влади. Я хотів би вам запропонувати дуже уважно подивитися на те, кого ви будете рекомендувати туди. На той час я сподіваюся і ну, виходу просто іншого немає. В законодавстві буде, будуть внесені ті зміни, які стосуються зміни ролі і функції самоврядування. Вони матимуть більше можливості, більше повноваження, але це дає змогу вам, збільшивши контроль за їх діяльністю, добиватися справді тих положи, позитивних змін, які потрібні і в економіці, і в виробництві, в соціальній сфері, у пенсійному забезпеченні, і так далі. І так далі. От я, я на це розраховую і хотів би. Побажати вам так само, як і собі побажати, щоб ми дочекалися скоріше тих перемін, які конче необхідні всім нам. І дай Бог, щоб ніколи на Херсонській землі не опустилося лихо те, що ми бачимо сьогодні на, в Донбасі. Бо в кінців, найбільша цінність це все таки життя людини, яке нічим не може замінити. Нічим. Я сподіваюся, що так буде, а вам бажаю. Щиро, щиро, успіхів, добра, і щоб кожному ще й повезло в тих справах, якими він займається сьогодні. Програма у центрі уваги спілкувалася з лідером соціалістичної партії України Олександром Морозом. Дякуємо вам.